순서예요. Так, вот сейчас о чем мы будем говорить по порядку, по пунктам. 장바구니 스마트 오더가 1회부터 24회까지 지나가면 처음부터 시작하는 거예요. 그 처음부터 시작할 때 새로 시작하게 되면 이제 새로 시작했다고 축하한다고 너리시 바디 50을 줘요. 잠깐만요. У нас программа Smart Корзина длится 24 месяца, то есть 2 года. И когда мы делаем ее, продолжаем эту программу, то нам в подарок дает, вот видно, да, G&H лосьон. 그 기존에 계속 하시던 분들 24회 끝나면은 이제 새로 시작할 때 한번 에이클리머니가 없는데 대신 너리시 준다라는 거고요. То есть, когда программа заканчивается, и вы снова ее продолжаете, там есть такая кнопка «Продолжить программу», то A-Click Money, они же тоже в этот, так как она сначала начинается, не начисляются, но вместо этого за счет того, что как поздравление дают вот этот вот лосьон. 실제로 장바구니 스마트 오더는 보너스하고 별개로 추가로 돈이 생기기 때문에 누구에게나 굉장히 좋은 프로그램이니까 열심히 알려줘야 돼요. И нам изо всех сил нужно делиться вот этой вот информацией этой программе, потому что на самом деле это очень выгодно. При оформлении этой программы мы получаем бонус, помимо бонусовых денег по товарообороту, еще и просто A-Click Money, которыми мы можем воспользоваться потом при оплате продукции. 그다음에 브론즈 파운데이션이라는 게 있어요. Есть бронзовый фаундейшн, у нас такое звание, да? 지금 여기에서 이리나나 체나탈라나 슈가나탈라는 못하는 거지만 다른 사람들은 다 가능해요. 브론즈 파운데이션 9%. Те, кто уже один раз достигал этого уровня, допустим, такие как я или Наташа, мы не можем этот подарок получить, но все, кто остальные присутствующие здесь, кто еще не был бронзой, вы все можете... 구조를 갖게 되면 보너스 한 15만 원대, 20만 원대 그 정도 돼요. Допустим, Bronze Foundation – это когда вы сами, то есть ваш уровень 9%, и вы имеете 3 партнера по 3% каждый. 자, 그리고 선물도 나와요. И подарок выходит вот сон мультаю, анимен. 이 박스 다. То есть вот эти вот все подарки – это поздравительный комплект для бронзового фаундейшена. 자, 이게 한 번만 나오는 게 아니야. И выходит это не один только раз. 아까 이렇게 보여준 이 구조를 만들 때 18개월 동안 12번 나오는 거예요. И если вы в течение 18 месяцев поддерживаете вот именно эту структуру бронзового фаундейшена и растете именно по этим условиям, то вы все 18 месяцев можете получать вот этот вот подарок. 내가 쓸 수도 있고 선물할 수도 있어요. То есть это вы можете как использовать сами, так и подарить кому-то. 비즈니스를 잘하는 방법 중에 하나가 소비자들에게 체험시키는 거니까 하나씩 선물하는 게 좋겠죠. Поэтому очень хорошо вот эти вот мини-продукции это использовать как подарки для своих новичков. 그리고 14일 날 바디앤 푸코어 프로모션이 있어요. Плюс 14 числа есть вот такая вот акция, мы о ней говорили тоже уже. 그러니까 비즈니스를 할 때 가장 먼저 신경 써야 될 게 신제품과 프로모션이에요. Для развития нашего бизнеса на что в первую очередь надо обращать внимание, это на новинки продукции и на акции. 오늘도 내 라인 중에서 한 라인의 단톡방에 지난 프로모션을 올리더라고. 지난 거보다는 앞으로 있을 거에 대해서 빨리빨리 알려주는 게 필요해요. И, допустим, кое-кто из его партнеров запостил информацию о прошедших акциях, которые уже прошли, но лучше, чем это, делать уже о тех акциях посты выставлять, которые только будут еще. 그리고 한 번 알려줘서 안 돼요. 반복이 필요해요. И необходимо не просто один раз постить это, а желательно постоянно это делать. 자, 화요일 날 아침 9시에 한정 수량. Во вторник, 14 числа, это будет ограниченное количество акций, скорее всего, опять быстро закончится. 혹시 직장 때문에 이거 프로모션을 구매 못하는 경우에 스폰서한테 미리 얘기하는 게 필요하고.
И если кто-то из вас хочет эту акцию купить, но в 9 часов не все могут зайти на сайт и сделать себе заказ, это понятно, потому что многие в будничные дни 이게 работают, 세트가 6만 원이니까 택배로 поэтому, 할 거면 택배로 поэтому 할 거면 обратитесь к 이제 своим 추가해서 спонсорам. 장바구니에 담아오는 게 필요하겠죠. И так как доставка бесплатная от 60 тысяч, а сумма этого набора, стоимость набора 50, значит, нужно иметь в виду, что можно добавить еще что-то на 10 тысяч, чтобы получить бесплатную доставку. 자, 그러면 성장하는 그룹들의 특징들이거든요, 이게. Вот. И дальше обратите внимание на свойства групп, которые растут, свойства растущих групп. Ну, я бы сказала, признаки жизни. 신규에 집중하고 프로모션에 집중하고 То есть это концентрация внимания, то есть это внимание на новичков, внимание на акции, 그리고 도전하고 это периодически принимать вызов, 목표가 구체적으로 있고 и это имение точной цели, 그리고 스폰서랑 어떻게 팀워크를 이루는지 и то, как человек общается со своим спонсором, насколько он командный игрок. 이게 성공하는 그룹의 특징이에요. И это особенности успешной группы, успешной команды. 2023학년도가 시작되고 벌써 6개월 차에 왔죠. И от нашего текущего финансового года, 23-го, который начался 1 сентября 2022 года, сейчас уже 2-й месяц, то есть это уже 6-й месяц, полгода прошло уже, можно сказать. 9월 달에 스타트할 때 각자의 목표가 있었을 거예요. У каждого в сентябре была своя личная цель в этом году. 대부분 목표를 세웠을 때 계획대로 진행되지는 않아요. И, как правило, у большинства людей не всегда бывает все, когда все идет по плану. 그렇게 반이 왔기 때문에 벌써 자기 목표를 포기하는 사람들이 많이 있죠. И, естественно, не все люди этим довольны, и поэтому очень много кто отказывается от своих планов в будущем. 하지만 포기한다 그러면 남은 6개월도 없어지게 돼요. Но, и видите ли, несмотря на то, что сейчас уже полгода прошло, и если вы все равно все же вы бросите, откажетесь от своих целей, то и остальные полгода, они просто так уйдут в никуда. 그리고 8월 달이 됐을 때 그때서 해보겠어 이렇게 생각하죠. И бывает такое, что только в августе месяце человек принимает решение, ну хорошо, я буду пробовать. 하지만 똑같아요. 8월 달이 됐을 때도 내년에도 후년에도 Но в результате получается та же самая история, и так может продлиться каждый год. 항상 지금에 집중해야 돼요. Поэтому всегда надо жить вот именно сейчас, то есть обращать внимание на то, что мы делаем сейчас. Это 우리- важнее. 우리는 부족한 인간이잖아요. Как правило, мы все люди живые со своими недостатками. 그래서 오늘 하겠다고 결정을 해도 내일 또는 3일 뒤에 또는 일주일 뒤면 다 잊어버려요. И большинство людей со своими слабостями все равно, если даже сейчас вот принял решение, то он может либо завтра, либо через 3 дня опять забыть, либо просто бросить это, не вспомнить. 그래서 오늘 결정하고 또 내일 또 결정하고 또 내일 또 결정하는 게 필요해요. Поэтому очень важно принять решение сегодня, на завтрашний день опять принять решение сегодня и жить с этим решением каждый день. 안 그러면 나도 모르는 사이에 한 달 지나가고 1년 지나가고 10년 지나가요. Иначе так пройдет 1 месяц, за ним другой, за ним год, и так может вся жизнь пройти. 자, 여행에 대해서 발표가 났을 때 내 거 아닌 것 같아요. Когда мы видим объявление о очередном путешествии, и нам кажется, что, о, нет, это не для нас, нам до этого далеко, да, вроде как кажется. 가보지 않았기 때문에 그럴 수 있어요. Да? 가보지 않았기 때문에 그럴 수 있어요. Это от того, что вы еще таких уровней не достигали, просто, не ездили еще на них. 여행이라는 꿈을 이루기 위해서 우리가 먼저 해야 될 게 있어요.
То есть для того, чтобы мечта путешествия осуществилась, нужно кое-что сделать, какие-то условия соблюсти. 후원을 하고 PB를 올리고 То есть это и рекрутинг, это и повышение товарооборота, баллы PV. 이 두 가지를 어떻게 밸런스 있게 운영할 거에 따라서 나의 성장이 달라져요. И в зависимости от того, как вы управляете вот этими двумя категориями, то есть баланс между рекрутингом и товарооборотом, 자, 그럼 от этого и 후원이라는 건 зависит. 뭐냐라고 보면 Прости? 후원이라는 거는 뭐냐라고 생각해요. Что такое спонсирование, рекрутинг? 누군가에게 내가 알려주는 행위죠. Это когда мы кому-то что-то даем информацию, даем знать, знание даем. 자, 첫 번째, 내가 1대1로 만나서 알려주는 행위가 있어요. Первое– это когда мы с кем-то встречаемся один на один и можем дать информацию. 그 알려주는 행위 안에는 내가 아는 게 있어야지 알려줄 수 있기 때문에 먼저 배움이 선행돼야 돼요. Но когда мы встречаемся, чтобы дать информацию, естественно, мы должны сами что-то знать, мы должны быть обучены уже, чтобы могли обучить другого человека. 그를 만나서 간단히 동영상을 본다거나 데모를 보여준다거나 초기 설명한다거나 И уже при встрече мы либо вместе смотрим какое-то видео, либо мы делаем демонстрацию, либо объясняем бизнес-план. 복잡하게 말고 심플하게 해야 돼요. И не обязательно делать это очень суетно, как-то напыщенно. Желательно сделать это как можно проще. 그 1대1 미팅의 숫자가 내 비즈니스의 크기를 결정을 해요. И от того, сколько у вас вот этих встреч один на один происходит, от этого зависит размер вашего бизнеса. 그리고 1대1 미팅을 넘어서서 1대 다 미팅이죠. 본인의 홈미팅. И когда у вас один на один встречи проходят, и потом уже появляются ваши личные домашние встречи. 그래서 중요한 건 모일 사람이 있어서 홈미팅을 하는 게 아니라 홈미팅을 만들어 놓고 모이게 하는 거예요. И на что здесь нужно обратить внимание? Домашние встречи мы проводим не от того, что у вас есть люди, с которыми надо встретиться, а домашние встречи мы проводим для того, чтобы появились эти люди, которые могли бы приходить на ваши встречи. 1대1 미팅에서 쌓여진 자기의 스킬이 홈미팅을 진행할 수 있게 만드는 거예요. То есть все те наработки, которые вы сделали на встречах один на один, вот эти наработки уже действуют на ваших домашних встречах. 근데 이 두 가지 미팅의 공통점은 마무리할 때가 중요해요. Но общая черта у этих двух типов встреч– это как вы заканчиваете встречу. 스폰서의 미팅이라든가 시스템 미팅으로 초대하는 게 항상 마무리해야 돼요. Самое главное при завершении встречи, будь то индивидуальная встреча, либо домашняя, либо системная встреча, вы всегда должны помнить, что вы пригласили этого человека на следующую встречу. То есть назначить уже следующую встречу нужно. 만약에 나 혼자 하는 걸로 성장을 할 수 있을 정도 똑똑하다 그러면 뭐든지 했겠죠. Если бы эта система была возможна в том случае, когда вот мы сами все умные, мы в одиночку можем все сделать, наверное, уже все были бы успешные. 어쨌건 시스템, 스폰서의 미팅, 그룹 미팅으로 초대하는 게 가장 중요한 거고 Но все это работает только по системе и вместе со спонсором и с командой. 그 시스템 미팅, 그룹 미팅, 스폰서의 미팅 안에서 내가 어떠한 역할을 하고 있냐에 따라서 나의 소비자 파트너들이 나를 대하는 태도가 달라져요. И еще важный момент, когда вы чувствуете свое место, свою роль на этих встречах, либо системные, либо домашние, либо встреча со спонсором, когда вы четко знаете свое самопозиционирование, когда у вас уже есть, то ваши приглашенные уже знают, как к вам относиться и как относиться к бизнесу. 1대1인 홈미팅에서는 재미있게 놀던 사람이 시스템에서 중요한 역할을 하고 있으면 보여지는 게 확실히 달라지기 때문에 따라올 수 있게 돼요. Если на встречах один на один вы уже с этим человеком проработали, вам было вдвоем просто очень весело, допустим, вы проводили эти встречи один на один, то если вы пригласили его на системную встречу, а на системной встрече вы показываете уже свое другое лицо, другую роль,
роль лидера, допустим, и тогда этот человек уже смотрит на вас по-другому, то есть уже другая совсем ценность появляется. 자, 그리고 PB는 1대1 미팅 안에서 자연스럽게 일어나기 시작을 해요. И если PV, это у нас товарооборот, баллы. Если PV от индивидуальной встречи, оно выходит уже естественным образом появляется, да, закупки. 1대1 미팅은 상대방의 니즈를 파악하는 거예요, 중심이. Ну и, как правило, ваш оппонент или клиент, партнер на встречах один на один, он просто начинает вас распознавать как-то. 그래서 중요한 게 주기성이고요. Поэтому очень важно, чтобы эти встречи были еженедельными. 그리고 갈 때 빈손으로 가는 거 좋지 않아요? И когда человек уходит, не очень хорошо, если он уходит с пустыми руками. 그가 써볼 수 있는 제품, 보일 수 있는 데모, 그리고 하다못해 조그마한 케이크라도 샘플로 갖고 가는 게 필요해요. Очень важно, чтобы вы дали либо какой-то информационный, не знаю, предмет, товар, журнал, что это может быть, либо какой-нибудь подарок в виде пробного, допустим, продукта, да? То есть чтобы человек попробовал, либо увидел демонстрацию и попробовал что-то сам. То есть что угодно, чтобы этот человек что-то унес с собой небольшое, не обязательно там что-то большое для него готовить, а вот что-то небольшое, маленькое, ничем не обязывающее, но важное, то, что может заинтересовать этого человека. 우리 커피 하나 같이 마시거나 우리 티 하나 같이 마시면서 이것도 우리 제품이야 라고 같이 오감 만족을 시켜줘야 돼요. То есть, допустим, если вы встречаетесь с человеком за чашкой чая или кофе, и если это вы, распивая, допустим, этот чай или кофе, вы можете просто сказать, а это вот амвейский наш чай, допустим, либо амвейский кофе. И если человеку это нравится, то есть вот это вот единодушие должно очень быть по поводу удовлетворения продукции. 그리고 홈미팅을 할 때는 내가 다 하는 게 아니라 자꾸 권한 위임을 해야 돼요. И когда вы проводите домашние встречи, не нужно все делать в одиночку тоже. То есть не должны только вы что-то говорить, выступать, показывать. Необходимо делегировать. 1대1 미팅에서 가르친 거를 홈미팅에서 보여주게 하는 거죠. То есть то, что вы на встречах один на один научили вашего партнера, чтобы этот партнер уже то, что, чему научился, на ваших домашних встречах мог просто показать уже в 그러면 действии. 본인 스스로 중요한 사람이라는 걸 느끼게 돼요. И тогда этот человек начинает понимать и свое значение, роль свою на ваших встречах, и чувство собственной значимости намного повышается, и самоуважение. 거기다가 발표를 함으로써 본인 스스로 알고 있는 걸 더 정확히 알 수 있게 만들어줘요. И помимо этого, партнер, когда выступает, он начинает понимать, ага, что он действительно знает уже об этой продукции, и начинает чувствовать то, чего не хватает, над чем еще нужно поработать. 그럼 홈미팅이 재밌어지죠. Ну и, естественно, домашние встречи становятся более интересными. 물론 너무 숫기가 없어서 발표하기를 무서워하는 사람도 있을 수 있어요. Конечно, встречаются такие люди, которые очень стесняются выступать перед другими людьми. 하지만 서로 발표하는 걸 보면 분위기상 할 수 있게 돼요. Но 점진적으로. когда они видят, как другие свободно выступают, неважно, насколько хорошо это выступление прошло, как бы это ни было, человек все равно старается и пробует, то и самый стеснительный, он тоже рано или поздно начинает понимать, что, о, может быть, я тоже смогу. 그리고 적극적으로 장소랑 SOP를 알려줘야 돼요. Далее, третий пункт – это то, что нужно особое внимание уделить для смарт-корзины и смарт-пакетов. Как эти две программы использовать. 그럼 PB는 자동으로 생기게 돼 있어요. То есть самое важное в этом, что товарооборот уже будет автоматически повышаться каждый месяц. 원래 사람은 망각이라는 거를 해요. Вообще, 사람들, 네, 다시 한번 말해주세요. 사람은 잊어버려요. Вообще люди, как правило, они очень забывчивые. 축복이에요. Это бывает, это можно сказать даже счастье для людей, для них. 그래서 우리가 똑같은 얘기를 또 할 수 있는 거예요.
И только благодаря тому, что они все быстро забывают, люди, мы можем же повторить им об этом. 하지만 가장 적게 잃어버릴 수 있는 방법 중에 하나가 스스로 가르치는 거예요. М, Сырохарчение, да? Это оно 가르치는 거, 가르치는 거. то есть, то, чего не надо забывать, это когда мы самостоятельно можем обучать человека. 그리고 본인의 미래를 스스로 생각하게 만들면 돼요. 그러면 안 잊어버려요. И если обучая человека, мы помогаем ему начать думать самостоятельно о своем будущем, и тогда он никогда ничего не забудет. Что 그러니까 ему. 나의 소비자 파트너에게 조금씩 발표를 하게 함으로써 그가 성취감을 느낄 수 있게 만드는 거, 그게 홈미팅이에요. Цель домашней встречи– это когда вы своих партнеров либо клиентов на домашней встрече помогаете им тем, что выступая, эти люди начинают, у них меняется, да, вот самооценка и позиционирование. 아까 최나탈리아, 슈가의 나탈리아, 그리고 베라가 발표한 것처럼 발표하고 나니까 기분이 확 좋아지잖아요. Как правило, выступающий человек после выступления, допустим, как Наташа и как Вера, очень сразу же настроение улучшается, то есть легче становится, 항상 веселее. 생각해야 돼요. 이 홈미팅은 내가 만든다. И когда вы выступаете, вы должны понимать, то есть думать о том, что вот эту встречу делаю я. 그리고 Каждый 3월 из нас, 달에 가격 상승까지 있죠. далее, в марте у нас повышение цен будет с 1 марта, имейте в виду. 제가 블로그에다 정리를 다 해놨어요. 사이트에도 다 공지돼 있고. Да, он в блоге уже все запостил. Вот, есть все распечатки цен, которые были и которые будут. 자, 올라간 제품들에 보면 특별한 점이 있어요. Смотрите, продукция, которая будет повышаться, у них есть общие свойства. 지금 우크라이나 전쟁 때문에 펄프나 곡류나 쇠 가격이 급상승했죠. То есть большинство продукции, у которой цены повысились, это та продукция, на которую повлияла вот эта военная обстановка. 그래서 휴지 가격하고 칼하고 퀸이 가격이 많이 뛰어요. То есть это касается и железа, допустим, то есть это значит посуда подорожает, и бумага, все, что связано с импортным материалом для производства этой продукции, да. То есть даже туалетная бумага может подорожать, и, думаю, 휴지, 칼, 퀸. то есть ножи, посуда и туалетная бумага особенно будут подорожать. 본사에서 직접 만드는 건 일부 가격이 오르지만 И если продукция, которая производится непосредственно компанией МВ, она повысится на одну только часть, 일부 오른다는 게 조금 뭐예요? 올라, 조금. То есть если только небольшое повышение на продукцию, которая непосредственно МВМ производится. 원포원처럼 국내 생산 같은 거 가격이 조금 더 많이 올라요. 비율적으로. Но продукция один за другим, которая в One, она повысится чуть больше. 내가 미리 파악하고 소비자분들한테 이야기해 주는 게 필요하죠. Поэтому очень важно, да, быстро на это среагировать правильно и своим клиентам дать знать, что будет повышение цен. Вам нужно уметь это правильно донести до клиента. 그다음에 아까 채나탈리아가 이야기한 장바구니 스마트 오더. Вот. И еще раз о смарт-корзине и смарт-пакетах. 자, 이거는 채나탈리아가 다 설명했는데 여기에 픽업 프로모션 얘기 안 했죠. Pick-up Promotion, так, это акция на самовывоз. То есть при оформлении смарт-корзины либо смарт-пакетов обычно мы их оформляли только на доставку. Сейчас идет акция, при которой, если вы оформили заказ, оплатили его по интернету, но оформили не на доставку, а на самовывоз из удобного для вас торгового центра, то, приезжая в этот торговый центр, забирая свой заказ с места, с кассы, вам выдают подарок. 설명 다 한 것 같아요. 자, 네. 여기에서
아까 채나탈리아가 설명 빠뜨린 게 있어서 Так, вот здесь Наташа, он хочет немножко добавить к выступлению Наташи, чем 자, 3월 달, 4월 달 했을 때 그 선물은 5월 달 장소 주문할 때 같이 오는 거예요. когда вы оформляете смарт-корзину за март и апрель месяц, то подарок за март и апрель приходит в том случае, когда 만약에 5월 달 안 하면 안 오는 안 거예요, 와요. то этот подарок приходит в том случае, когда вы делаете заказ за май месяц. 마찬가지로 5, Он 6월 달의 приходит 선물, вместе. 또 7월 달에 오는 거예요. И точно так же за май и июнь месяц приходит, когда вы оформляете июльский заказ. 7월 달 장소할 때 같이 오는 거죠. Уже в июле придет. 그리고 7, 8월 달 거는 9월 달인데 И июль-август, когда оформляется заказ, то подарок за него приходит в сентябре. 9월 달에 장소에 올지 아니면 다른 방법으로 따로 올지는 아직 결정이 안 돼 있어요. То подарок придет в сентябре, но как он придет, пока неизвестно, придет ли он с оформлением заказа, либо сам по себе. 어쨌건 채나탈리 아까 설명을 잘 줬는데 이 부분만 이게 밑에 글씨로 되어 있어서 아마 못 봤을 거예요. 한글로 돼 있어서. Да, и просто то, что сейчас он сказал, это внизу очень мелким шрифтом было написано, поэтому на это мы не обратили внимания. 자, 그 다음에 3월 달 신규형 프로모션 계속 얘기했죠. Да, я не знаю. Об этом мы тоже говорили. Это март месяц, акции для новичков. Вот такой подарок получают люди, которые зарегистрировались в марте месяце. 그리고 우리 팀 프로모션 Делали 15명 10만 원도 얘기했고요. об этой акции для нашей группы только, что со стороны спонсоров подарки. Об этом тоже мы говорили в прошлый раз. 그리고 3월 달에 뉴 브론즈 파운데이션 브론즈 빌더 SP 이 선물도 얘기했죠. Потом для бронзовых новичков тоже будут подарки. И также это подарки не только от компании, подарки от спонсоров тоже будут. То есть вот этот вот подарок на 50 тысяч справа, картинку вы видите, 자, набор. 그러면은 브론즈 파운데이션 본사 선물이랑 이거랑도 다 중복 적용이에요. И подарок от компании, и подарок от спонсоров, он будет оба, да, они не взаимозаменяющие, а дополняющие. То есть и то, и другой человек получит. 그러면은 3월 달에 신규 회원을 가입을 하면서 장수도 하고 이것도 하고 그러면 전부 다 이것도 받고 저것도 받고 전부 다 받는 거예요. И если в марте месяце вы сделаете по всем условиям всех акций, то вы получите все подарки. 자, 우리가 지속적인 성장을 할 때 중요한 건 뭐냐면 내가 성장의 목표가 있어야 돼요. И самое главное, что здесь отсюда выходит, то есть у нас всегда должна быть цель роста. 그 가장 기본이 탱커예요. И база для этого это Tenco 10 пунктов, скажем так, 그 система. 탱커를 지금 인증방에서 카운팅하는 거 그거죠. Эти 10 пунктов у нас в отчетном чате в Какао-Токе. Мы считаем баллы. Это 그리고 все 중요한 게 인증방에 올려주고 공지에 올려줘도 자기가 스스로 발표하거나 말하지 않으면 몰라요. И самое главное в этом плане, если в чате вы сами не отчитываетесь, если вы сами не выступите, не озвучите это, то никто не будет знать, сколько у вас там баллов. То есть 그래서 вы эти баллы проставляете себе самостоятельно. 아까처럼 아까 세 분이 발표한 것처럼 미리 발표하는 거가 굉장히 중요하고 어떤 발표예요? 어디서? 어떤 발표건 아까 했잖아. 챗나탈리아 슈가나탈리아 베라. 그러니까 왜 미리 해야 되는지 지금 연결이 안 돼가지고 말이. 그렇게 발표를 하는 게 중요하다고. 배우는 거에서. 그러니까 지금 단톡방 이야기하다가 지금 발표를 그거랑 발표하는 것도 중요하다고. То есть ваши отчеты в отчетном чате,
очень так же важны, как и ваши выступления вживую на 그 нашей встрече. 발표를 안 한 사람은 어떻게 배울 거냐? И люди, которые не выступают, ну, сами подумайте, как они будут обучаться. 이런 미팅을 듣거나 아니면 영상을 듣거나 했을 때 그거를 댓글로 남기는 거예요. Те, которые сами не выступают, они единственный способ остается у них прослушивать вот такие вот выступления других и оставлять обязательно комментарии. 댓글에 적는 그 행위를 통해서 내 머릿속에 각인이 돼요. И в зависимости от того, что вы пишете в комментариях, то есть что вам понравилось, зацепило, либо запомнилось, что там вы посчитали, возьмете на вооружение. Именно вот такие комментарии, они самые ценные, они заставляют вас думать о выступлении, и этим самым вы получаете свою информацию. 내 개인 밴드도 있지만 각자의 개인 밴드에 적는 것도 마찬가지예요. То есть если вы заметили, уже заходили в его бенд, то есть ваш личный бенд тоже очень важно самим иметь. 내 개인 밴드에 올려주는 영상에 대한 댓글 또는 개인 밴드의 고객에 대한 기록 이런 것들도 전부 다 중요해요. Как правило, бенд мы используем не только для объявлений, да, для архивов, а также для списка клиентов, которых 우리가 у кого-то из вас 얼마큼의 уже есть, кто-то с этим уже работает, как с базой данных клиентов. Очень важно тут, уметь вовремя пустить новую информацию и писать к ней комментарии. 우리가 얼마큼의 일을 하는지 가늠이 안 된단 말이에요. Просто если этого не делать, то мы не можем правильно реагировать, мы не знаем просто, насколько много мы чего отработали, сработали и что мы 암웨이에 сделали. 대해서 내가 생각만 하고 있으면 머리만 무거워져. Если мы только будем думать много об Amway, то просто голова будет тяжелее и все. 그걸 기록을 해야지 내가 얼마큼을 했는지가 알게 돼요. Поэтому необходимо разгружать свою голову записями. То есть вы записываете и так же, как и ваши идеи, также вы записываете и ваши действия. То есть вы проделали то-то с таким-то человеком, и какая была у человека реакция, на что именно была реакция, и ваши идеи, что вы хотите дать человеку в следующий раз. Вот это вот все необходимо вести запись, учет. 그리고 사업 설명과 시스템을 활용하지 않고는 성장할 수가 없어요. И если вы не будете использовать бизнес-план, не сможете объяснить бизнес-план, то это будет не просто бизнес вести. 우리가 제품을 쓰고 회원가입을 하고 고객을 소개해달라고 하고 제품도 전달하고 이런 것들. Мы используем продукцию, мы знакомим людей с продукцией, знакомим людей с системой и системой обучения. 네. 그런 것들을 통해서 그들을 교육 시스템에 조인시켜야 돼요. Этим самым мы человека просто погружаем в наше поле, то есть в нашу систему и, скажем так, создаем. Он начинает, у человека появляется видение, просто начинает хоть что-то понимать. 플랜을 설명해서 그에게 옵션 제시를 해야 돼요. 3가지밖에 없어요. То есть, когда мы объясняем человеку бизнес-план, надо иметь в виду, что бизнес-план различные вот option, то есть варианты могут быть. Какие это варианты? 첫 번째, 너만 쓸래? То есть если для человека, который хочет пользоваться сам, ты хочешь только один пользоваться 너만 продукцией, 써도 이득이긴 해. то есть это тоже выгодно, да, быть просто пользователем самому. 두 번째, 나랑 주기적으로 만나면서 누구 소개 좀 해줄래? Либо же ты хочешь пользоваться сам и встречаясь со мной, допустим, раз в неделю, хочешь ли ты хоть немножко отдавать информацию людям, 그럼 어쩌면 사이드머니가 생길 수도 있어. и тогда ты будешь иметь дополнительный доход. 세 번째, 우리 함께 시스템 미팅을 해볼래? 스폰서 미팅을 해볼래? 이런 거. Тогда пункт 3 остается. Если хочешь ли ты попробовать большой бизнес со мной и со спонсорами, и хочешь ли ты узнать саму систему, 그럼 어쩌면 인생을 바꿀 수도 있어. возможно, это изменит твою жизнь. 자, 3가지 옵션 선택했을 때 첫 번째부터 3번 선택하는 사람 거의 없어요.
То есть нет людей, которые сразу выбирают третий пункт. 그래서 한 단계, 한 단계, 한 단계를 넘어갈 수 있어야 돼요. Поэтому всегда должна оставаться как бы возможность переступать с одной на ступени на другую. 이게 굉장히 중요한 게 미팅이야. И самое важное в этом плане это наши встречи. 미팅에 참석 안 하고 성공할 수 있는 방법은 없어요. Нету способа добиться успеха без встреч. 미팅에 참석만 해가지고 성공할 수도 없어요. А также нет способов добиться успеха только посещая самому встречи. 암의 역사 속 안에서 단 한 명도 다이아몬드가 미팅 없이 된 사람은 없어요. Нет в истории Амвея успехи. 자, 그러면 다이아몬드가 되고 싶으면 Каманьо, 미팅에 참석해야 Каманьо, 음. Каманьо. В истории Амвея нет ни одного успешного бриллианта, который бы стал бриллиантом без встреч вообще. 그러니까 미팅에 참석해야만 성공할 수 있다는 거죠. Значит, только посещая встречи можно добиться успеха. 그러니까 내가 미팅을 어떻게 대할 거냐예요. Но как вы его посещаете? То есть вы посещаете просто встречи, 내가 먼저 참여하고 함께 참여할 수 초대하는 행위가 지속이 돼야 돼요. либо вы посещаете встречи сами и приглашаете кого-то еще. Всегда очень важно постоянно, чтобы в вашем окружении был кто-то из новичков. 그리고 그 미팅 안에서 내가 주인이어야 되는 거예요. И самое главное, кто вы на этих встречах, вы должны быть хозяином встречи. 우리는 미팅을 통해서 바뀌어요. Мы сами можем поменяться только в процессе, когда мы во время встречи. 수동적이거나 부정적이거나 소극적이거나 과거를 보거나 게으르거나 무지하거나 초보자가 То есть любой новичок, вот в левой колонке все признаки новичков, допустим, и как мы меняемся в процессе, это видно уже в правой колонке. То есть 수동적인가 뭐예요? 남의 시켜야 한다고. Допустим, если человек только выполняет чьи-то поручения, то есть это мышление, допустим, наемного работника, да, то при помощи встреч мы становимся сами уже лидерами. Лидерами это значит, что мы уже не ждем, когда нам скажут что-то делать, а мы просто начинаем делать что-то сами. 미팅을 통해서 바뀌는 거야. 능동적이고 긍정적이고 적극적이고 Далее 이런 негативные люди 거지. становятся более позитивными, люди такие с пространными немножко взглядами становятся со взглядами более четкими. Допустим, люди, которые опирались на свое только прошлое, меняют свой взгляд, начинают смотреть в будущее, планировать будущее начинают. И плюс ленивые могут стать уже более шустрыми, ответственными, деятельными, активными. И плюс, если есть какие-то признаки невежественности, то мы становимся, вдруг начинаем меняться и расширяется кругозор. Из любителей мы становимся, в конце концов, профессионалами. 자, 바뀌는 건 내가 바꾸는 거지만 이 안에 시스템 안에 있어야지 내가 바뀔 수 있는 거예요. И все эти пункты мы можем поменять, то есть измениться только в том случае, если мы находимся внутри системы Amway. 이걸 통해서 내가 스스로 행동할 수 있게 되고 행동을 통해서 자신감이 얻게 되고 자신감이 생기니까 에너지가 생기고 에너지가 생기면 다른 사람한테 좋은 영향을 줄 수가 있는 거죠. То есть когда мы что-то, почему именно встреча? Благодаря встрече мы начинаем что-то делать, мы действуем. Когда мы действуем, у нас появляется уверенность в себе. Уверенность в себе дает нам дополнительную энергию, то есть такой, скажем так, 행동하고 그걸로 자신감이 생기고 자신감 때문에 열정이 생기고 열정이 생기는 것 때문에 좋은 영향을 줄 수가 있다고. 아는데 열정이라는 표현을 못 찾고 있었어요. 에너지. У нас появляется энергия, и эта энергия идет на воздействие на других людей. То есть мы начинаем влиять. Мы, давая информацию, давая людям видение, мы влияем на этих людей. 누구나 위기가 와요. У каждого человека бывают какие-то опасные моменты в жизни. 한문에서의 위기라는 뜻을 보면 위험하다와 기회가 있다예요. Если посмотреть на иероглиф этой опасности, то в корейском языке
то он содержит в себе два иероглифа. Это как и опасность, и как возможность всегда. 누구나 위험할 수 있는 일이 항상 위기가 닥치지만 지혜로운 사람은 위기 속에서 항상 기회를 찾아요. И мудрый человек, находясь в опасной ситуации, всегда видит какую-то возможность, то есть возможность для изменения этой ситуации к лучшему, либо возможность для роста, 하지만 преодоления. 여기서 잘 생각해야 될 게 있는데 지혜로운 사람은 위기가 올 걸 미리 대비하기 때문에 기회를 빨리 찾는 거예요. И вот здесь, если еще раз задуматься над этим, то человек, умудренный опытом, который уже настроен, реально смотрит, и, идя к цели, видит какие-то опасные моменты либо препятствия, то он уже видит, смотрит на эти препятствия как на возможности. 어리석은 사람은 위기가 왔을 때 그때서 방법을 찾지만 지혜로운 사람은 위기가 오기 전부터 대비를 한다. То есть, и если обычный человек начинает задумываться и пытается решить проблему только когда опасность уже пришла, то человек мудрый еще до прихода этой опасной ситуации, он уже как бы ее предупреждает, можно сказать, своими действиями. 예, 제가 오늘 얘기를 좀 오버했어요. Да, 제 얘기 여기서 считается 끝낼게요. немножко 자, больше, чем хотел 마이크라고 на 화면 сегодня. 켜보세요. Да.